Так, дивіться, ну, по-перше, нами були проаналізовані факти, які зараз виникають у Грузії, і ну, ці факти свідчать про те, що політика нинішнього режиму, вона дуже багато в чому схожа на політику, та, яка була за часів Януковича. Коли офіційно толерується курс проєвропейський, при цьому ж, відповідно, здаються повністю інтереси Кремля. Це можна бачити як і в політичній сфері, так і відповідно на такому звичайному рівні. Деякі лише факти. Наприклад, 22-го на ребійному матчі між командами Грузії та Росії, відповідно, у болівальників, які намагалися пронести українські прапори, ця символіка була вилучена. І, відповідно, як повідомляє преса, поліцейські дуже цинічно з нею повелися. Тут же була вона розібрана. Окрім того, відповідно зараз у Грузії є таке гасло «Сухумі, мій Єрусалим. Це гасло взято із назви книги «Бача Ахалай колишнього. Голови колишнього очільника Міністерства внутрішніх справ Грузії, який зараз відбуває кримінальне покарання відповідно за політичними мотивами. І відповідно і Мій Єрусалим ці банери, ці символіки, які вони намагалися принести, вона також була вилучена відповідно. В них. Згодом, коли активісти намагалися розміщувати ці банери на вулицях Тбілісі, поліція дуже жорстко це переслідує і фактично не дає нормально розвиватися громадянському. Суспільство це трактується дуже по різному, як не небажання зараз в нинішній момент загострювати відносини з Москвою, так і відповідно можливо навіть переглядати статус Абхазії, яка офіційно парламентом Грузії визнана окупованій території. Окрім того, дуже з'явилися у грузинській благосфері в соціальних мережах факти, коли на вулицях грузинських міст з'явилася російська військова техніка, військові вантажівки, які пересуваються по цих містах. Без супроводу поліції, не зрозуміло, що це за вантажівки, куди вони рухаються. Відповідно, все це помічається грузинами, і можливо можна сказати, що це скоріше такий каталізатор, як буде реагувати грузинське суспільство на ці всі факти. Цю техніку сфотографована в таких містах, як Білісі, Поті, Синакі, і відповідно ніхто не може чітко пояснити, що це за техніка, і що вона робить на території Грузії, так як останні десятиліття грузинських військових не було на території цієї. Країни офіційна влада пояснила цей факт, чи нібито ці вантажівки якимось придбані. Інші версії говорять, що ці вантажівки перекидаються на російські військові бази відповідно до Вірменії, Але чому через територію Грузії також незрозуміло. Окрім того, ще такий фактаж щодо грузинських військових, які воюють на території України. Також є певні тиск та переслідування, зокрема через їхніх рідних. Можемо всі ми пригадати. Коли відбувалися похорони в Україні Олександра Григорашвілі, бійця батальйону Айда, була реакція міністра оборони, який заявив, що вина загибелі військового лежить повністю на керівництві Грузії. Лише через акції протесту та активну позицію Грузин, ця інформація згодом була вилучена, але не такий факт дійсно є. Окрім того, за непідтвердженою інформацією є також факти тиску на і на українців, дуже багато, навіть які мають родинні зв'язки з грузинами, їм дуже важко продовжити легальний термін перебування у своїй країні, ну, в Грузії. Дуже важко це все зробити. І тому ну, всі ці, такий фактаж говорить, що дійсно ситуація дуже багато, в чому нагадує ситуацію в кінці в Україні 2013 року. Коли говориться одне, коли то це про європейський курс, а реально, реально, фактично повністю національні інтереси країни здаються на угоду Кремля. А як вважають експерти, подальший розвиток подій дуже багато в чому може нагадувати український сценарій, включаючи масові акції протесту і навіть дуже реально загрозу анексії із окупованих територій Авхазії та Південної Осерії. Дякую. проведения такого давления. Это как раз по этой части я хотел бы сказать именно по поводу преследования грузинской оппозиции именно в Грузии и за рубежом. Прошлый, за прошлый год Чуман Райч, известная правозащитная организация, сделала отчет, где указала, что новые грузинские власти активно преследуют э, лидеров грузинской оппозиции, соратников Саакашвили. Сейчас в настоящий момент в тюрьме находятся бывшие Министр МВД Иване Марибашвили, министр обороны Бачана Халая и мэр Белиси Георгий Угулава. Все эти люди были в близких отношениях с Михаилом Саакашвили. Преследуются также близкие родственники Михаила Сакашвили. арестовываются имущество родственников Сакашвили. Уволены более 150 человек из мэрии Белиси. Все эти люди так или иначе были э, связаны с Михаилом Саакашвили и с теми властями, которые вот привели э, революцию Росы и после этого построили в Грузии демократическое общество. Э, мы хотим сказать, что Грузия откатывается на запад, Грузия идет по стопам э, других тоталитарных стран, идет на поводу России и Путина. Почему это происходит? Потому что многие грузинские э, бизнесмены, э, Имеет свой бизнес в России. Эти бизнесмены, миллиардеры, в том числе, в первую очередь, конечно, Иванишвили, э, имеют тесный контакт с Кремлем, имеют тесный контакт с окружением Путина. И все эти люди в первую очередь заинтересованы в том, чтобы Грузия повернула свой вектор развития из Европы э, в сторону России. И сейчас происходит, э, со слов наших друзей грузинских, э, которые находятся в том числе в Грузии, со слов Михаила Саакашвили, именно происходит откат назад, идет сотрудничество с Россией, Грузия отказывается, фактически отказывается от вступления НАТО, признает, фактически признает аннексию Абхазии и Южной Осетии. Мы хотим заявить, что все эти, все эти действия новых грузинских властей недопустимы. Мы осуждаем эти действия и в дальнейшем будем делать все для того, чтобы оппозиционные силы в Грузии, демократические силы в Грузии имели поддержку и имели возможность отстаивать свои права и выражать свое мнение. как представительство грузинского народа, которые уже почти 20 лет даже на конфликтные годы. Это заказ Кремля, однозначно, потому что во время сообщения вы же прекрасно понимаете, что человек, который как бы провел реформы в стране, практически изменил страну на 180 градусов, и вообще в Грузии не было никакой границы. сейчас преследование Саакашвили – это точно заказ Кремля. Но я буквально уверена, что президент Украины господин Порошенко никогда не выйдет с потому что такого быть не может. И те обвинения, то, что выдвинула грузинская прокуратура, она настолько сфабрикована, даже э, они, смотрите, это чисто политический мотив. В чё, о чем идет речь? Допустим, митинг это было в 2012 году, 26 мая, когда тогдашняя грузинская оппозиция во главе в Джаназа. 26 мая – это День независимости Грузии. Ни в одной стране, ни в одной, стране, ни одна позиция не позволит себе, чтобы на День независимости государства устроить митинг. Вот такие обвинения выдвигаются против ЗАГА, что против Михаила Сакаши. Так что абсолютно я уверена, что это все сподвиговано и реально не имеет по поводу э, тех чиновников, которые э, не занимают позицию прокуратуры? Да, в, мы в, тут да. сейчас подготовили письмо. Это письмо адресовано министру обороны господину Тарака. Есть такая, такой особо вот, он сейчас вот висит на экране. Это крестанцы, для Это грузинские военные. При времен еще два больше в он себя называет почетным генералом. Он рассказывает, что он закончил военную Академию Украины. Он здесь долго учился и принимал участие в разных каких-то заходах. Понятия не имею, кто такой. Но себя человек называет генералом. Поэтому и он постоянно делает скандальные обвинения против украинских властей, в том числе того, что он как будто знает тех четырех снайперов, которые расстреляли война. Это было четыре жизнь. Он даже называет их фамилии, и сейчас рассказывают, что 21 марта, буквально послезавтра, в Грузии начинается грандиозный митинг. Это первый митинг будет за три года. Там единственное требование отставки грузинских властей. И он уверяет, что уже с Украины отправили Сталинпера, которые будут расстреливать уже грузинские войны. Поэтому мы подаем, подаем такой запрос на министра обороны господина Полторака, чтобы он разъяснил, Кем является Кристофор Диконошвили? Есть вообще он, был в Украине или его не было? Далее. Вот, вот в Украине сейчас очень, знаете, вот продвигается вопрос, мы очень много политических деятелей не пускаем в Украину. За их позицию, потому что они поддерживают оккупацию Крыма, оккупацию Донбасса и Мугаса. Между прочим, такие культурные деятели в Грузии тоже есть. Допустим, Роберт Стурман, человек с мировым именем. Но это очень известный человек, который абсолютно делает неадекватные заявления по отношению к Украине. Он не считает, что Крым ⁇ это Украина. Он не считает, что Донбасс, Луганск – это Украина. Так что я считаю, что таких культурных деятелей, как Туррестова, как где сейчас не буду называть фамилии, потому что они вам ни о чем не говорят, я считаю, что им тоже надо запретить въезд в Украину. кто еще из чиновников? А, а из грузинских чиновников вот у нас есть такой, то есть у нас, у Зима, есть такой министр интеграции, это Бата Закарешкин. В принципе, Бата Закарешкин тоже самое заявляет, что Крым это не Украина, он никогда не был украинским. И считает, что очень правильно поступил, что он за войска и оккупировал Крым. Зурапа Пабашидзе. Это есть такая комиссия, которая... Комиссия Тарасина Пабашидзе. Они уже три года собираются каждый месяц где-то в России, в каком-то ресторане, я не знаю, в каких-то местах, и какие-то вопросы обсуждаются по Грузии. Пока результата нету, но есть такая комиссия. И то же самое господин Порошенко. Кстати, он недавно приезжал, это было 20 февраля, когда была годовщина Майдана. И между прочим он встречался с нашим президентом господином Порошенко. вот Мы сейчас подготовили списки от дружинских чиновников которые не должны выезжать на территорию Украины. Мы будем просить министра культуры господина министра культуры Федорова, просить. вообще, чем связана вот, такая кремка в сторону России? Знаете, я вам сейчас и... расскажу. Смотрите, грузинская интеллигенция, я на его не была, не, существует, никогда не была. Потому что грузинская интеллигенция, оказалась красной интеллигенцией За 25. лет Пока в Грузии было три войны между Россией и Грузией, естественно, страна обмещалась. И все эти театры, там, все эти там, ну, когда то может, очень известные актеры был, допустим, вот там как Лютер да, вот этот, который снимался вот, в фильме Берега, да, ну это такой, знаете, вот, вот приколонистый да, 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 Конечно, ну, понимаете, после войны страна была разрушена, и Михаил Саакашу некогда была там допустим, актёров там содержать. Он строил дому, он строил гостиницы, он строил школы. И реально значит, человек занимался реформой. А зато у нас был вот такой олигарх Агадзина Ивановича, который за 20 лет им платил зарплату этим актерам. То есть содержал. И вот настало время, когда вот там грузинская интеллигенция как бы так ну, отблагодарила и поглосала за грузинную нарушение. Естественно, сейчас грузинская интеллигенция озвучает. То есть, позицию введена Иван я А Иван Ищурь кто такой? Это акционер российского Газпрома. Это будет миллиардер практически. Между прочим, он имеет какой-то процент в Гугле тоже. Так что реально сейчас ситуация в Грузии очень подчиненная. То, что хочет Иван Ищурь, и я грузинская интеллигенция. Так, доктор, у меня к Леониду следующий вопрос. Недавно Антикоррекция давала представление о цивилизации в Киеве, и он такой, что в ходе его повествования, в шутку как бы сказал, что вот, ну, мы ну, там с чем-то и будем просить политического убежища в Киеве. Он как бы эту шутку сказал, но тем не менее наши средства массовой информации на серьезно, серьезе напечатали, что Дебидзе собирается просить политического убежища в Киеве. То есть насколько это действительно серьезно, вы считаете, можно ли просить политического убежища сейчас в Грузии? Этот... Можно, почему? Потому что так вы знаете, вот я очень часто ну, как грузинка, да, да, ну, как бы, гражданка Украины, ну, все так знаете, это моя страна, я каждый день прихожу домой, смотрю грузинское телевидение, смотрю грузинские сайты. Вот Кикапидзе после ухода сайта Аташилии сильно начали писать о грузинской власти. Идет страшные клевета, оскорбления Вот, между прочим, вот тоже самое, вот Роберт Стуру вообще с именем, да, человек, который знает весь мир, он постоянно обзывает и называет Кикабидзе грузинским армянином. Мне очень даже стыдно повторить эти слова, но именно ксенопольские отношения к Кикабидзе. Это сейчас в Грузии проявляется, можно сказать, каждый день. Давным-давно Кикабидзе уже нет, даже я не помню, когда он пел последний раз. То есть Кикабидзе даже не отсюда до каких-то мероприятиях, где можно увидеть вахтанги и кабицы. Только сейчас больше можно, допустим, увидеть в Украине, в Тиеве, чем в Тбилиси. После ухода Саакашвили, реально в Бегабидзе действительно начали исследовать. Это я то, что знаю, то, что я читаю, то, что я как бы имею информацию. И, и, не исключено, что в словах резко в это говорят. Еще можно додать, что в Артанже Бегабидзе, почему такая была у него ситуация в 2008 году, Коли спалахнула грузина Російська війна, то він один із перших дівчат культури Грузії він відмовився від всіх російських нагород, скасував усі концерти відповідно в цій країні і ну, відкрито від антиросійську позицію. В прес-конференції можуть готов прийняти участь Фідарчук, який був недавно в Грузії. Мы сейчас можем готовы с ним соединиться, он сейчас находится во Львове, и мы узнаем из первых рук, что действительно происходит в Грузии. Алло, Станислав, добрый день. Добрый. А, прямое включение. Вы нас видите? Да, я вас вижу, и буквально через 200 секунд уже смогу, смогу карту камеру себя а, хорошо. А вы могли бы а, поделиться своими впечатлениями о поездке в Грузию буквально в течение 10 минут и рассказать, что вы увидели, ваши впечатления и а, что вы готовы донести до э -э украинских граждан, до журналистов, которые присутствуют сегодня на пресс-конференции? А, спасибо. Но, наверное, самое главное, это да, впечатление того, что, несмотря на то, что, Украин, что грузинский народ э -э достаточно без оценивает отношения с Российской Федерацией, понимает, закон, он, какая роль до сих пор ее в апреле, что в России Одна из самых первых наших встреч, была проведена в Грузии, это Вы можете говорить громче. Да, да, конечно. Да, пожалуйста. Одна из самых первых встреч, которая была проведена в Грузии, это была встреча с помощником премьер-министра Грузии по вопросам взаимоотношений с Российской Федерацией. В принципе, интересно было выслушать его позицию, но что самое главное, для него диалог является самоцелью. За два года, пока провозглашена политика деэскалации в отношениях с Российской Федерацией, не достигнуто на самом деле никаких больших прорывов. Единственный аргумент, который был назван, это... Величение объема торговли на 200 миллионов долларов удалось продать Грузии в Российскую Федерацию и на 300 миллионов продала Российская Федерация непосредственно Грузии. То есть никакого прорыва в торговой войне не произошло. Что произошло с российской стороны? Прежде всего, как вы знаете, в этом месяце готовилось подписание договора о совместной армии между Южной Осетии и Российской Федерации. То есть фактически речь идет о том, что ну, Россия, несмотря на попытки диалога с, Россией, с грузинской стороны, абсолютно неуважительно отнеслась к вопросам, которые целостности Грузии. Мы вас не слышим. Вы а, не знаю, я говорю прямо в микрофон. Давайте вам танцы еще раз будем отключиться. Давайте. Так, я, ага. я камеру отключил специально, а мы вас слышим. Но пока не видим. Еще раз. Мэри, сейчас хорошо Да, да, сейчас хорошо. За ближайшие два года вдоль границы административной оккупированных территорий со стороны Южной Осетии в одностороннем порядке Россия протянула 350 километров колючей проволоки или других ограждений. На самом деле такое решение Российской Федерации или внешняя сторона оккупированная Южной Осетии говорит, что якобы они проводят границу. Согласно дару по союзному договору Российской АССР 1922 года, на самом деле это большая неправда, потому что граница проводится в таком формате, как она необходима а, русской стране, очень часто... Русская русская. Не слышно. Очень часто населённые фонды находятся в разные стороны а, а, колючки, одни и те же. часто Потом, скорее, все равно... Мы все равно вас, Станислав, не слышим. Ну, я не знаю, что предложить, честно говоря. Да. У меня, а... в принципе, связь, связь максимальная, качество связи достаточно высокое. Да, давайте. А, ну, давайте попытаемся через другое устройство еще раз. Да. Скажите, что журналисты просто надо... Короче, конкретно... да. Вы можете вопрос, просто конкретно, буквально, тезис на 2-3 тезиса? Громко очень. Два три тезиса следующих. Несмотря на то, что грузинское правительство пытается демонстрировать проевропейский курс, во внутренней политике и во внешней оно достаточно подвержено влиянию России. Это первое самое главное. Второе. Диалог с Россией не привел никаким результатам ни в экономической сфере, ни в геополитической, ни в внешнеполитической. То есть, Диалог с Россией, к сожалению, не принес нынешнему грузинскому руководству никаких результатов. И третий самый главный момент, что если так будет продолжаться дальше, то мы увидим, что Грузия, которая, в принципе, была одним из э, форвардов э, по выполнению ассоциации э, с Евросоюзом, станет очередной страной третьего мира полностью зависимой от Российской Федерации, как в своей внешней политике, так и внутренней. Это все, да? Ну если ты Вопросы. Спасибо большое, Станислав, за информацию. До свидания. До свидания. <связывая> если есть у еще вопросы, если нет, спасибо. Всем. Девушка вы откуда? Я, <связывая> Это странная а, это, да. и, на и, на и, это наша матчика. Ну, все, Мы все, все свои.